Всем привет! Сегодня мы пробуем заменить жесткий диск в MacBook Air A1304 2008 года выпуска на современный SSD-накопитель типа M2. Так как в данном MacBook используется жесткий диск формата Leaf 1,8 дюйма, придется обратиться к пайке. Возможно, использовать различные переходники для MacBook Air 2011 года, 2012 года. M2A HCI переходник есть такой. А возможно, просто припаяемся напрямую к накопителю. Нам повезло, к нам ноутбук попал уже почти разобранный до нужного места. Я буду использовать стандартный шлейф от жесткого диска и переходник M2 HCI, который используется для установки M2 накопителя в MacBook Air 2013 года, 2014. Также для MacBook Pro он тоже подходит. Дабы узнать распиновку этого шлейфа, я обратился к схемам, нашел их в интернете абсолютно бесплатно и без проблем. Теперь, собственно, приступаем к пайке, лудим контакты на шлейфе. И все же я принял решение обойтись без переходника M2 и HCI, поскольку незачем его использовать здесь и гораздо проще запаять 6 контактов прямо на накопитель. Даже не на контактную площадку его, а прямо конденсатором питания и конденсатором информационной дорожки. Приклеил я шлейф на двухсторонний скотч акриловый, чтобы он никуда не убегал, чтобы было удобнее работать. Для пайки информационных контактов я использовал лакированный провод тонкий, который используется в динамиках телефонов мобильных. Для припайки питания 3,3 вольта и заземления я использовал обыкновенный медный провод.
Как это часто бывает, не с первого раза все заводится и работает. Я немножко ошибся с распиновкой контактной группы информационной. Так как на схемах материнской платы MacBook эти контакты маркируются одним названием, а на распиновках выходов ZIF и LIF контактов другими названиями, я перепутал их местами, после чего исправил, и все завелось. После чего я решил закрепить SSD-накопитель на обычный двухсторонний скотч, так как он не двигается, не вибрирует и никуда не денется. И как мы видим, в системе 120 ГБ SSD.